В этом занятии мы с вами поговорим о поведенческих факторах, какие они бывают и как их улучшить. Итак, существует два типа поведенческих факторов, на которыми нам с вами нужно поработать. Первый из них – это пользователи с поиском. Это значит, что когда в поисковой системе человек вбивает тот или иной запрос, и вы находитесь, к примеру, на пятой позиции, поисковик очень четко знает, дошел ли человек именно до вас, и решил ли он проблему конкретно на вашем сайте. Знает это он очень просто, перешел ли он на шестую позицию, на седьмую и так далее, или нет, или же он решил вопрос на вашем сайте. Это действительно очень важно и очень сильно влияет на продвижение сайта. Следующий тип поведенческих факторов это когда человек уже находится внутри нашего с вами сайта. Итак, существует несколько э, параметров, которые мы с вами замеряем, чтобы понять, насколько хорошие или плохие поведенческие факторы у нас на сайте. Итак, проведенное время на сайте. Чем больше времени человек проводит на вашем сайте, тем это лучше для поисковой системы. Второй пункт – это просмотр страниц. Сколько страниц просматривает человек в рамках одного сеанса? Следующий параметр – это глубина просмотров как сильно глубоко по вашему сайту, по категориям, под категориям, статьям и так далее спускается человек, когда заходит именно к вам. И последний параметр – это процент отказов. Какие, какое количество людей зашло и сразу же вышло с вашего сайта. Чем меньше этот показатель, тем лучше для позиции вашего сайта. Теперь давайте обсудим 9 методов улучшения поведенческих факторов на вашем сайте. Итак, первый фактор – это писать действительно очень качественный, классный контент, который будет нравиться людям, чтобы люди задерживались, его читали, получали полезную информацию и, главное, находили ответы на свои вопросы. Второй пункт – это поработать над юзабилити сайты, над ощущениями, которые вызывает сайт при его просмотре. Конечно же, если человеку очень нужная информация, он будет находиться на вашем сайте, он посмотрит нужное количество страниц, но сверхдолго, он на нем не задержится, потому что ему будет неприятно смотреть там, на сочетание фона, на картинки, на некачественные изображения, на некачественное неправильное размещение и так далее. Поэтому все эти факторы, а именно юзабилити и ощущения, которые вызывает ваш сайт у пользователей, влияет на то, сколько он пробует на вашем сайте. Следующий очень важный момент – это адаптивная версия вашего сайта. То, как именно отображается ваш сайт на компьютере и на телефоне, на планшете, на ноутбуке. Насколько удобно пользоваться вашим сайтом, к примеру, с телефона. Сейчас наступила такая эра, что люди чем дальше, тем больше пользуются мобильными телефонами. И в некоторых странах люди сначала разрабатывают сайт под мобильное устройство, а потом уже под компьютеры. Поэтому на мобильном телефоне сайт должен отображаться просто идеально, точно так же, как и на компьютере. Это очень сильно повлияет на количество времени, проведенного на сайте пользователя. Следующий пункт – это привлекательность привлекательный сниппет Помните, мы с вами говорили о title и description, о названии и описании вашего сайта. Так вот, когда человек в поисковую систему Google вводит тот или иной запрос, он видит 10 сайтов, которые выстроились перед ним. И вот этот текст, который он видит, это называется сниппет Наша с вами задача сделать этот сниппет максимально ярким, максимально интересным, с цифрами, значками, призывом к действиям, для того, чтобы люди кликали именно по вашему сайту, даже если вы находитесь не на первой позиции. Итак, пятый и очень важный важный параметр – это время загрузки сайта. Действительно, пользователь, который заходит на сайт, он дождется, пока страница загрузится. Это может быть 20-30 секунд, но он не будет ходить со страницы на страницу и пересматривать десятки страниц, если каждый из них будет загружаться очень-очень долго. Особенно, если он находится там не с Wi-Fi, а с 3G интернета. Поэтому Скорость загрузки вашего сайта очень сильно влияет на поведенческие факторы. Шестой способ улучшить поведенческие факторы ⁇ это удалить ненужные запросы. Если же у вас есть трафик на ваш сайт по каким-то ненужным вам запросам, к примеру, бренду, которым вы не предоставляете, к примеру, переходы по названию вашего конкурента. Если есть такие переходы на ваш сайт, то они очень сильно ухудшают ваши поведенческие факторы, потому что человек не находит то, что он искал. Он заходит, видит что-то не то и сразу же выходит. Ваши поведенческие факторы очень сильно падают. Также с контекстной рекламой. Если она настроена у вас неправильно и есть переходы по ненужным вам запросам, к примеру, вы занимаетесь защитными очками, а к вам переходят люди, написавшие очки для плавания. Они заходят, видят, что это не то, что они искали, и сразу же уходят, тем самым ухудшая ваши поведенческие факторы и ваши позиции вашего сайта. Следующий пункт это увеличить. Type-in traffic. Что это значит? Это значит, делать ваш бренд максимально узнаваемым, то есть э, об нем говорить в сети интернет, оставлять ссылки, возможно, э, э, покупать рекламу там, на радио, выступать на различных конференциях, чтобы о вашей компании узнали люди и чтобы они сразу же заходили на ваш сайт, чтобы они не искали вас через поисковую систему, к примеру, там, курсы SEO, а сразу убивали SEOacademia.com и переходили на ваш сайт. Следующий пункт, который поможет вам задержать человека на сайте, это различные опросы. Люди любят, когда у них что-то спрашивают. Возможно, какой-то калькулятор, то есть человек что-то там посчитает сумму заказа, пусть она будет не точной, пусть она будет от какой-то цифры, но дайте возможность человеку повеселиться на вашем сайте. Также разместите у себя на сайте какие-то тесты. Людям это действительно интересно, когда э, у них спрашивают их мнение. Девятый пункт, как улучшить поведенческие факторы, это короткие видео. Короткие видео, действительно, люди смотрят лучше, больше и охотнее, чем длинные. Поэтому, если у вас есть какое-то 20-минутное видео, люди, когда его видят, сразу же думают, а нет, закрой его. Поэтому я вам советую разбить это видео на несколько коротких, к примеру, по 5 минут и разместить их у себя на сайте. В этом занятии мы с вами разобрали 9 факторов, которые влияют и которые помогут вам улучшить поведенческие факторы вашего сайта. Итак, мы прослушали модуль о SEO-продвижении сайта и разобрали такие темы. Что такое SEO, как оно работает? Разобрались с аудитом конкурентов, разобрались, как именно нужно подбирать все те запросы, по которым вы хотите, чтобы ваш сайт был в топ. Мы с вами поговорили о внутренней оптимизации сайта, о основных вещах и более интересных специфических фишках. Также разобрали с вами контент сайта, какие тексты нужно писать для того, чтобы ваш сайт попадал в топ поисковой системы. Поговорили о ссылках, какие ссылки нужны, как добывать бесплатные ссылки, где нужно покупать платные ссылки. Поговорили о социальных сигналах, социальных сетях, как именно они влияют на продвижение нашего сайта и что вам теперь нужно делать в социальных сетях, чтобы ваш сайт был в топе. И поговорили о поведенческих факторов, как именно пользователи влияют на продвижение вашего сайта и как сделать так, чтобы поведенческие факторы вашего сайта улучшались. Итак, я желаю вам успехов и вдохновения. Буду своей.